Так, это у нас вот так вот снизу выглядит Mitsubishi Outlander XL 2007 или 2008 года. Вот это значит пыльник мокрый. На его под замену. Шаровая разбита. Коробку здесь уже ремонтировали 100 тысяч километров назад. Резинка стабилизатора. Да. Так, ну. Это, наверное, с этого с привода накидывало так. На шланг. Шлангоброс. Ага. Его новый надо ставить. Пыльник рулевой рейки, видите? И с той стороны, где он тоже самый. Да. Ну, да.